Марина работала официанткой в небольшом кафе на углу старой улочки, где по утрам пахло свежей выпечкой, а вечерами – мокрым асфальтом и кофе. Она приходила на смену первой и уходила последней. Для посетителей она была просто улыбчивой девушкой с подносом, но никто не знал, что за этой улыбкой скрывались усталость и одиночество. Ей было всего 22, но она уже успела повзрослеть раньше времени. Родителей не стало, когда Марина заканчивала школу, авария, чужая вина, а боль ее навсегда осталась. После похорон ей пришлось бросить мечту о медицинском и идти работать, чтобы выжить. С тех пор она привыкла не жаловаться. У нее не было ни родных, ни поддержки, только вера, что добро возвращается, пусть и не сразу. В тот вечер дождь стучал по окнам, а улицы опустели. В кафе сидели лишь двое постоянных клиентов, когда дверь тихо распахнулась. Вошла пожилая женщина, в дорогом пальто, с аккуратно собранными седыми волосами и усталым лицом. На ней все было безупречно, от жемчужных серег до тонких перчаток, но в глазах читалась тоска. Марина привычно улыбнулась. «Добрый вечер, присаживайтесь, пожалуйста». Женщина не ответила, лишь слегка нахмурилась и медленно оглядела залив. Марина повторила фразу, но снова тишина. Тогда она подошла ближе и мягко коснулась плеча посетительницы. Женщина вздрогнула и повернулась, немного растерянно. На ее лице появилось легкое извинение, и она достала из сумочки блокнот. «Извините, я не слышу. Можно чашку чая?» – написала она аккуратным, изящным почерком. Марина сразу поняла все без словаря. Она улыбнулась и быстро написала на салфетке ответ. «Конечно. Какой чай вам нравится, зеленый, черный или травяной?» Женщина прочитала, удивленно посмотрела на нее и впервые слегка улыбнулась. «Зеленый, без сахара, спасибо». Пока чай заваривался, Марина поставила перед ней вазочку с печеньем, не взяв за это денег. Она не могла объяснить, почему, просто почувствовала, что эта женщина не должна пить чай одна. Когда заказ был готов, Марина принесла его на подносе и аккуратно поставила перед гостьей. Женщина попыталась что-то сказать, губы дрогнули, но звука не было. Тогда она снова взяла блокнот. «Ты очень внимательная. Редко кто относится ко мне так спокойно. Люди обычно смущаются или избегают». Марина ответила коротко. «Я думаю, главное, не слышать ушами, а сердцем». Женщина долго смотрела на нее, будто оценивая каждое слово. В ее взгляде мелькнула искорка тепла, давно потухшая. Они больше не разговаривали. Женщина молча пила чай, а Марина тихо убирала столы. Перед уходом гостья положила на стол купюру, слишком крупную для такого заказа, и маленькую записку. «Спасибо, что слышишь. Не ушами, душой». Марина не могла перестать думать о той женщине. Вечером, закрыв кафе, она достала из фартука записку с изящным почерком «Спасибо, что слышишь душой» и аккуратно спрятала ее между страниц своей старой тетради. Что-то в этой встрече оставило в ней след, будто в ее жизни мелькнула незнакомая, но родная душа. На следующий день все шло как обычно: шум, заказы, суета. И вдруг у дверей остановился черный автомобиль с тонированными стеклами. Из него вышли двое мужчин в строгих костюмах, огляделись и вошли внутрь. Марина подумала, что они перепутали место, к таким клиентам ее кафе не привыкло. Один из мужчин подошел к ней. «Вы Марина?» «Да, а в чем дело?» – насторожилась она. «С вами хочет поговорить господин Орлов». Он отошел к двери, и вскоре вошел высокий мужчина лет 35, безупречно одет, уверенный, с тем спокойствием, которое бывает у людей, привыкших решать все деньгами. Он снял перчатки, посмотрел на Марину и сказал: «Вы вчера обслуживали мою мать». Марина растерянно кивнула. «Она глухая», — продолжил он, — «и редко с кем вообще общается. Почти никому не доверяет. Но вчера вечером впервые за много лет она улыбалась. Сказала, что встретила девушку, которая слышит сердцем». Марина не знала, что сказать. «Я просто делала свою работу», — тихо ответила она. «Возможно», — сказал он, внимательно глядя на нее, — «но, похоже, вы сделали гораздо больше. Мама хочет, чтобы вы к ней пришли. Завтра». Он протянул визитку. На ней было написано «Дмитрий Орлов, президент корпорации Орлов Групп».
Когда мужчина ушел, коллеги Марины зашептались: «Да это же тот Орлов, миллиардер», но она почти не слушала. Сердце билось быстро, будто предчувствуя, что все это не просто случайность. На следующий день Марина долго выбирала, что надеть. Ее старое голубое платье казалось слишком простым, но другого не было. Она пришла к особняку Орловых: белоснежный фасад, огромные окна, сад с розами. Она чувствовала себя неловко, но решилась нажать на звонок. Дверь открыл сам Дмитрий. Он улыбнулся чуть теплее, чем вчера. «Мама ждет вас». В гостиной было тихо, лишь тикали часы. На диване у окна сидела та самая женщина, все такая же элегантная, но теперь в ее глазах светилась радость. Марина подошла и улыбнулась. Женщина жестом пригласила ее сесть и достала блокнот. «Я очень ждала тебя», — Марина ответила на салфетке. «Я тоже рада вас видеть». Старушка посмотрела на Дмитрия и сделала несколько жестов руками. Он перевел. «Мама говорит, что вы напоминаете ей ее дочь. Она погибла много лет назад, с тех пор мама не выходила из дома, не хотела никого видеть». Марина опустила глаза. Женщина вдруг взяла ее за руки и мягко улыбнулась. Это прикосновение было неожиданно теплым, почти материнским. С того дня Марина стала приходить к Орловым часто. Они вместе пили чай, писали записки, учились понимать друг друга без словаря. Дмитрий иногда присоединялся к ним, наблюдая, как мать снова оживает. И каждый раз, когда он видел улыбку Марины, ему казалось, что именно она вернула свет в их дом. Он еще не знал, что в этой девушке скрыта сила, которой не купишь ни богатством, ни властью. Когда дверь закрылась, Марина взяла бумажку, прочла ее еще раз и вдруг почувствовала, как на глаза наворачиваются слезы. Она не знала, что эта встреча всего лишь начало. Что скоро та женщина изменит ее судьбу навсегда. Прошло несколько недель. В особняке Орловых жизнь словно ожила, в комнатах снова звучал смех, на столе всегда стояли свежие цветы, а старая пианино в углу больше не покрывалось пылью. Марина стала частью этой семьи, тихой, но незаменимой. Она приходила после работы, помогала пожилой женщине, писала с ней короткие записки, читала по губам, учила простым жестам официанток из кафе. Однажды вечером, когда Марина собиралась уходить, Дмитрий остановил ее у дверей. «Подождите», — сказал он, немного растерянно, — «я хотел вас поблагодарить. Моя мать, она будто стала другой. Вы сделали то, чего не могли лучшие врачи и психологи». Марина смутилась. «Я просто слушала ее, не ушами, а сердцем», — сказала она тихо. Дмитрий посмотрел на нее долгим взглядом. «Вы не представляете, как редко я встречаю людей, которые умеют слышать по-настоящему». Этой ночью Марина долго не могла уснуть. Впервые за долгое время она чувствовала, что нужна кому-то не как официантка, а как человек. Дефис. Через несколько дней в кафе, где она работала, появился репортер с камерой. «Вы Марина Соловьева?» – спросил он. «Мы готовим материал о девушке, которая изменила жизнь семьи Орловых». Она оторопела. «Я изменила жизнь? Нет, это ошибка». Но вечером по всем новостным каналам показали сюжет: скромная официантка помогла глухой матери миллиардера снова поверить в людей. Ее имя знала вся страна. Коллеги поздравляли, прохожие улыбались. Но Марина чувствовала не гордость, а легкое волнение. Ее жизнь вдруг стала слишком громкой для человека, привыкшего к тишине. Дефис. На следующий день Дмитрий заехал. За ней сам. «Поехали, мама хочет тебе кое-что показать», — сказал он с загадочной улыбкой. Они приехали в небольшой дом на окраине города. Там, в старом зале, стояли дети, глухие мальчики и девочки, которые учились говорить жестами. На стене висела табличка «Центр поддержки слабослышащих, свет слова». Женщина-миллионерша подошла к Марине и вручила ей ключ. В блокноте она написала: «Я хочу, чтобы ты стала директором этого центра. Ты – тот голос, который слышит сердца других». У Марины задрожали руки. «Но я ведь просто официантка», – прошептала она. Дмитрий улыбнулся. «Нет, Марина, ты – причина, по которой моя мать снова смеется. Ты – человек, который может изменить мир, пусть и по-тихому». Слезы блеснули в глазах Марины.
Она сжала ключ, не в силах ответить. Дефис, дефис, дефис. Прошло полгода. Центр, свет слова, работал полным ходом. Дети учили жестовый язык, их родители приходили на занятия, а Марина каждый день встречала их у дверей, с той же искренней улыбкой, с которой когда-то встретила глухую женщину в своем кафе. Иногда, по вечерам, Дмитрий заходил к ней, без галстука, с чашкой кофе. Они сидели в саду и молчали. Но это молчание не было пустым. Оно было наполнено доверием, теплом и благодарностью. Все, кто когда-то слышал эту историю, говорили одно. Скромная официантка не просто изменила чью-то жизнь. Она научила людей слышать, даже тех, кто умел только говорить.